шумерских текстах, написанных за 4000 лет до Библии, записана история о том, как один Бог получил прямой приказ уничтожить все человечество, затопить, стереть, начать заново. Он этот приказ нарушил. Но самое странное не это. Странно то, что именно этот Бог по тем же текстам создал человека. Он же тайно предупредил одного человека о потопе. Он же передал людям знания, которое передавать было строго запрещено. Его звали Энки. А тот, кто отдал приказ на уничтожение, его родной брат Энлиль. Это не легенда об абстрактных силах добра и зла. Это политический заговор, межклановая война и генетический эксперимент, записанные на глиняных табличках 6000 лет назад. И если верить этим текстам, последствия той войны живут прямо сейчас, в тебе. В 1964 году американский шумеролог Самуэль Ноа Крамер публикует книгу «История начинается в Шумере». Он потратил 30 лет на перевод глиняных табличек. Его вывод был неудобным для академической науки. Шумерские тексты — это не просто мифология, это хроники. Из этих хроник складывается четкая картина. На вершине ануннакской иерархии стоял Ану, верховный правитель. У него 2 сына от разных матерей. Старший — Энлиль. По праву первородства ему достался контроль над землей. Законы, ресурсы, люди — все под его управлением. В текстах его описывают как жесткого администратора. Порядок прежде всего. Младший — Энки. В табличках он носит титул «Господин Земли» и «Господин Мудрости». Именно он разработал систему земледелия, передал людям письменность и медицину, и именно он создал человека. Но здесь важно понять кое-что еще. Энки был не просто ученым или изобретателем. В шумерской иерархии он занимал должность, которую сегодня назвали бы главным инженером цивилизации. Все технические знания, от ирригации до металлургии, проходили через него. Именно Энки хранил Мэ — шумерские таблички судеб, в которых были зашифрованы законы мироздания, принципы цивилизации и коды управления живыми существами. Это был своего рода архив всех технологий, и доступ к нему был строго ограничен. Уже здесь видно противоречие, которое рано или поздно должно было взорваться. Тот, кто создал, не имел права управлять. Тот, кто управлял, относился к созданию как к инструменту. 2 брата, 2 принципиально разных взгляда на то, чем должен быть человек. В 1872 году сотрудник Британского музея Джордж Смит разбирает очередную партию глиняных табличек из раскопок в Ираке. В какой-то момент он вскакивает из-за стола, выбегает из зала и начинает снимать одежду прямо в коридоре музея. Коллеги решили, что у него помутнение рассудка. На самом деле он просто прочитал эпос об Атрахасисе. Это один из старейших письменных текстов человечества. Возраст около 3700 лет. И в нем впервые зафиксирован конфликт между Энлилем и Энки в полном объеме. Согласно тексту, до людей на Земле существовали и гиги, существа, выполнявшие тяжелую работу. В какой-то момент они взбунтовались. Совет ануннаков принял решение создать замену. Энки справился, создал человека. Но дальше начинается то, о чем в учебниках не пишут. Люди размножились. Быстро. Энлиль не мог спать от их шума. Современные исследователи указывают, слово в оригинале означает не звук, а активность, возмущение, выход из-под контроля. Проблема была не в громкости. Проблема была в том, что люди начали думать самостоятельно. Энлиль принял решение действовать. Сначала мор. Болезни, которые должны были выкосить большую часть населения. Энки тайно передал людям знания о лечении. Болезни отступили. Затем засуха и голод. Энки снова нарушил запрет. Вторая попытка провалилась. Тогда Энлиль поставил вопрос на Совете богов. Потоп. Полное уничтожение. И клятва молчания. Никто не должен предупреждать людей. Энки дал клятву. И нашел способ ее обойти. Он подошел к тростниковой стене хижины человека по имени Зиусудра и заговорил с ней. Не с человеком, со стеной. Технически клятва не нарушена. Фактически человек услышал все и выжил. Это некрасивая метафора.
В тексте это описано именно так, намеренно, с юридической точностью. Энки нашел лазейку в правилах, сознательно. И вот что принципиально важно. Энки не действовал из сентиментальности. Он действовал как системный инженер, который видит ценность своего создания и не готов позволить уничтожить его из-за политического решения. Это не бунт из жалости, это принципиальная позиция человека или существа, которое понимает, то, что он создал, имеет право на существование. В 1987 году журнал Nature публикует исследование группы генетиков Калифорнийского университета под руководством Ребекки Кан. Ученые проанализировали митохондриальную ДНК женщин из 147 семей по всему миру. Вывод был неожиданным. Все живые люди на планете восходят к одной женщине. Ее назвали митохондриальной Евой. По расчетам, она жила около от 150 до 200 тысяч лет назад в Африке. Это само по себе странно. Почему генетическое разнообразие человека настолько мало? Популяция шимпанзе в Западной Африке генетически разнообразнее, чем все 8 миллиардов людей на Земле вместе взятые. Но есть второй факт, который обсуждается значительно меньше. В 2013 году исследователи Института эволюционной антропологии Макса Планка завершили расшифровку генома древнего человека из испанской пещеры Сима де лос Уэсос. Сравнение с современным геномом показало аномалию. Примерно 200 тысяч лет назад в ДНК человека появились участки, которых не было раньше и которые не встречаются ни у одного другого примата. Среди них гены, связанные с развитием речи, абстрактным мышлением и сложным социальным поведением. Эволюция не работает так быстро. Для таких изменений естественным путем требуются миллионы лет. Теперь вернемся к шумерским текстам. В Энума Элиш, в вавилонском эпосе о сотворении мира, создание человека описывается конкретными словами: смешать, добавить, завершить. Не поэтическая метафора. Процесс с этапами. И в тексте прямо говорится: первый человек создан с ограничениями намеренно, должен работать, но не должен знать слишком много и не должен жить слишком долго. Энлиль настоял на ограничениях, Энки принял формально. Сегодня в геноме человека зафиксировано около 8% последовательностей неизвестного происхождения. Часть из них активна и влияет на работу мозга, часть заблокирована. Науке их функция до сих пор неизвестна. В научном сообществе их долго называли «мусорной ДНК», но в последние годы выясняется, никакого мусора там нет. Более того, в 2023 году команда исследователей из Стэнфордского университета опубликовала работу, в которой показала, часть этих немых участков генома активируется в момент экстремального стресса, при сильных эмоциональных переживаниях или в измененных состояниях сознания. Как будто в нас встроен второй слой программного кода, который в обычном режиме не запускается. Что именно там заблокировано, к этому вернемся в финале. В 1945 году в египетском городе Наг-Хаммади крестьянин случайно разбивает кувшин, закопанный в земле. Внутри 13 кожаных переплетов с текстами, не вошедшими в официальную Библию. Гностические Евангелия. Среди них альтернативная версия истории Эдемского сада. В этой версии все перевернуто. Бог, запрещающий есть плод с дерева познания, недобрый отец. Он хочет держать людей в неведении. Змей, который убеждает нарушить запрет, не дьявол. Он тот, кто пытается дать людям то, что им по праву принадлежит. Теперь вспомним шумерскую символику. Энки в текстах неизменно связан со змеями. Его посох — 2 переплетенные змеи. Этот символ дожил до сегодняшнего дня. Это кадуцей, международный символ медицины. Тот, кто дал людям знания о лечении, и тот, кто искушал в саду, один и тот же образ. Тот, кто давал знания, был переписан как источник зла. Тот, кто трижды пытался уничтожить человечество, остался верховным богом.
Та же структура повторяется в индийских ведах. Боги-асуры в ранних текстах Ригведы не демоны. Асура буквально означает «господин жизненной силы». Только в более поздних текстах асуры демонизируются и становятся врагами. Снова, те, кто давали знания, превращаются в злодеев. Обратите внимание на паттерн. Это происходит не в одной культуре, это происходит везде, где существовала развитая письменность. В Египте бог Тот, хранитель знаний и письма, постепенно вытесняется на второй план. В греческой мифологии Прометей, передавший людям огонь, то есть технологию, наказан вечными муками. Структура одна. Тот, кто делится знанием с людьми, становится преступником. Египет, Шумер, Индия, Израиль, Греция. Культуры без прямого контакта. Одна и та же структура. Это говорит либо об общем источнике, либо о том, что все они описывали одни и те же реальные события, каждый своими словами. Итак, что мы имеем? 6000 лет назад кто-то записал на глине историю о двух существах с принципиально разными взглядами на человека. Один хотел держать его ограниченным и управляемым, другой — нет. Эта история слово в слово повторяется в десятках культур по всему миру. В геноме человека существует необъяснимый скачок, датируемый именно тем периодом, который описывают шумерские тексты. И 8% нашей ДНК до сих пор не имеют научного объяснения. Если Энлиль настоял на ограничениях при создании человека, а Энки их частично обошел, то что именно в нас до сих пор заблокировано? Война между братьями закончилась. Один победил. И именно его версия истории стала официальной. Его образ занял место верховного бога в большинстве мировых религий. Но Энки оставил кое-что после себя. Возможно, прямо внутри нас. Подумайте вот о чем. Человеческий мозг использует по различным оценкам от 5 до 10% своего потенциала в обычном режиме работы. Это давно известный факт, который нейробиологи объясняют по-разному. Но ни одно объяснение не является исчерпывающим. Почему у нас есть структуры мозга, которые практически не задействованы? Почему у нас есть участки ДНК, которые активируются только в исключительных ситуациях? Что если это не эволюционный балласт? Что если это именно то, о чем говорят шумерские тексты, намеренно установленные ограничения, которые кто-то когда-то все же попытался снять? Главный вопрос не в том, кто такие были анунаки. Главный вопрос — кем именно нас хотел сделать тот, кто проиграл. Что думаешь? Пиши в комментариях. Если хочешь отдельный выпуск о том, что на самом деле скрыто в мусорной ДНК человека, ставь лайк. Разберем это отдельно. Подпишись. Мы разбираем только то, о чем не говорят в учебниках. Следующий выпуск уже готов. Там информация, которая изменит все, что ты думал об истории человечества. Не пропусти.